Как принять кухню после установки? Сейчас расскажу, а пока подпишись на наш блог, там еще много полезного. После завершения всех работ по договору и перед подписанием акта приема передачи кухни важно обратить внимание на следующие аспекты. Кухню следует принимать исключительно в чистом состоянии, чтобы убедиться в отсутствии повреждений. Необходимо проверить качество модулей кухни и сборки, удостоверившись, что все элементы плотно подогнаны и не имеют дефектов. Последнее. Проверьте работу фурнитуры. Убедитесь, что двери, выдвижные ящики открываются и закрываются плавно и бесшумно.